Наша Россия, наш президент, вас наша сила, право и честь. Для всех народов вы надежда и оплот, с Россией следовать уверенно вперед. Россия для всех Бог, духовный светоч, с Россией всегда Бог, духовный светоч. День Победы – самый главный праздник, Владимир Владимирович Путин – самый главный и лучший президент. На Красной площади прекрасный ясный день, в душе и сердце наших радость. Россия возрождается сегодня. Владимир Владимирович Путин всех благодарит, солдатов, ветеранов всех России чтит и празднует со всем своим народом. Свобода, демократия живет, преемственность времен сегодня подтвердилась, и армия опять воодушевилась, ее всенародная слава и почет. Держава, за тебя мы все горды. Владимир Владимирович Путин всенародным даром. Минуты праздника народного настали, всеобщие усилия плоды. Кремлевские курсанты шаг чеканят, взор Путина объемлет целый мир. Владимир Владимирович Путин, всенародный наш кумир. Пусть мир и счастье на всей земле настанут. Пусть наши дети никогда не знают войн. России, ты всесильная держава, божественная мудрость, право. Свет православный всех церквей икон. России возрождение мы с Днем Победы чтим, и президента Владимира Владимировича Путина за все благодарим. И день инаугурации для всех стал счастье днем. Господь вдохнул в нас веру, мы верою живем. Да, день инаугурации, в нем вера торжество, в нем сила воскресения, с ним на душе светло. С ним мир и созидание, надежда и любовь, в нем радость мироздания, отечество покров, в нем счастье, единение и в нем ярчайший свет. Источник вдохновения, надежда лучших лет. Россия с президентом судьбой соединена, нам участь небывалая, прекрасная дана. И президенту Путину мы гимн любви поем, его указаниями и дышим и живем. И с небывалой силой мы чтим победы день защитников державы здесь у кремлевских стен. У нас вера православная, преемственность времен, объединение наций под сень святых знамен. Нам этот день дал веру и счастье долго жить, за это все мы Путина должны благодарить. Да здравствует наш президент Владимир Владимирович Путин. Мы рады за Мишустина, Медведева, за героев армии МВД, ФСБ, столетие разведки российской сегодня. Он утвержден парламентом народным, достойный во всех смыслах и по сути. Глава правительства достойный и надежный, с ним экономика уверенно растет. Владимир Владимирович Путин за собой всех ведет, наш президент, он избран всенародно. Россию слава всего мира ждет, сегодня все под силу стало нам. Мы верим вновь в свое предназначение, Владимир Владимирович Путин величайший гений. Вселил он вновь надежду, веру в нас, России замыслы ясны и понятны. Готовы для сотрудничества мы, Владимиру Владимировичу Путину полномочия даны для процветания всенародного и счастья. Большое счастье жить сейчас в России. Владимир Владимирович Путин – самый лучший в мире президент. На президента, да, президент нам дал поверить в силу и дал нам веру в новый лучший свет. И в этот день мы славим президента Мишустина, президента Владимира Владимировича Путина, Мишустина Михаила Владимировича, Дмитрия Анатольевича Медведева, героев армии, МВД, ФСБ, столетие со дня образования службы внешней разведки. Узнали мы радостные вести, и вам мы говорим здесь только «да». И мы отслужили всю службу сильней, утвердившись во мнении. Наш Путин Владимир Владимирович воистину гений, Христос человеческий гений, Россия весь свет президента. И мы отслужили всю службу сильней, утвердившись в сознании. Нам Путин всем опыт и знания, он наш президент самый лучший. Мы в Путина верим, в Россию мы верим, через вас мы полнее смел жизни познали. Нам Путина гений всем путь указал, поступков и смыслей стал высшую мерой. Мы в Путина верим, в Россию мы верим, через вас мы все здесь нашли, мы все здесь нашли и познали. Господь нас к вам здесь всегда направляет и щедро одаривал светом. И с вами возрос имидж светлой России, каждый уверовал в вас, пробил исторический час. Все наши надежды свершились, Россия одна, неделимая суть, как облик пресветлый и чистый. И мы за Россию все будем молиться, и наши молитвы Россию спасут. Мы с Путиным вместе, и в этом успех – залог всех удач и победы. Наш президент – самый лучший на свете, и самый родной он для всех.
наша Россия, наш президент, вас, наши силы, право и честь. Ура, ура, ура! Великая победа России на века!